В работу зашел комплект 19-х мерседесских дисков. Диски полностью отпесочили, отремонтировали, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить черный американский суперглянец. Финальным этапом покроем порошковым лаком. Прошел у нас цикл печи, 19-е диски выехали. По черной грунтовой подложке сейчас идет процесс нанесения основного цвета. А дальше диски будем скрывать порошковым лаком. Так, ребят, диски выехали под основным цветом. Буду наносить порошковый лак. Далее готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 19-х мерседесских ремонтных дисков. В основном цвете черный американский суперглянец. Все получилось хорошо, подписываемся на наш канал.